Около 1000 учеников и 40 сотрудников сегодня эвакуировали из 104-й Екатеринбургской гимназии. Утром столовое учебного заведения заволокло едким дымом. ЧП произошло в начале 11 утра. На место прибыло сразу 7 пожарных расчетов. Выяснилось, что на первом этаже здания произошло короткое замыкание электропроводки. К счастью, возгорания не произошло, пострадавших нет. Спасатели эвакуировали школьников и преподавателей, а само здание гимназии пришлось проветривать несколько часов. Кстати, это уже не первое ЧП за последние несколько дней. В минувшую субботу произошел крупный пожар на Уралмашевском рынке. Там горели торговые ряды. Площадь составила практически около 1000 квадратных метров. Да? Но, к счастью, надо сказать, и благодаря оперативным действиям как персонала данного торгового центра, так и пожарно-спасательных подразделений удалось достаточно быстро локализовать огонь. И в течение часа с небольшим пожар был полностью потушен. В тушении огня были задействованы более 30 единиц пожарно-спасательной техники. Кроме того, на месте работали подразделения полиции, скорой помощи и другие спецслужбы. При пожаре из здания торгового комплекса были эвакуированы 110 человек, в том числе это 10 детей. Сейчас обстоятельства случившегося выясняют пожарные дознаватели, эксперты и следственные органы.